Всем привет, друзья! Сегодня, как вы видите, не про Ниву, Nissan Qashqai у нас. Нива стоит, занимает яму. Туда заехать не могу, поэтому выходим из ситуации таким образом. Появился скрежет, как будто бы металл по металлу. И как будто бы что-то крутящееся, то есть не на кочках проявляется, а постоянно что-то крутится и скрипит. Как выявить? Домкратим автомобиль. Не забываем безопасность, чурочку под лонжерон. Все. Запускаем двигатель. Ручник обязательно. Мотор запустили. Ставим скорость. Движку бах. Есть. Все, отпускаем. Педаль тормоза. Колесо крутится. Не переживайте, оно никуда у вас не поедет. Крутится то, которое легче. То стоит на месте. Крутится вот это. И все. И смотрим. Ага. Свист идет. Отчетливо слышно. С передней ступицы. Так не определить. Нужно разбирать. Но во всяком случае мы уже знаем, где у нас неисправность. Вот таким образом. На этом все. Всем удачи, не болеть.